Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин-Дом. Меня зовут Масис, и я ведущий этого канала. Мы находимся в гостях у компании Везувий. Везувий не стоит на месте и в ногу со временем постоянно нас радует своими новинками. И сегодня нам крайне повезло. Мы будем первыми, кто сделает обзор на печь-камин Эверест S7. И в качестве бонуса мы еще пойдем в лабораторию и будем делать тест-драйв данной печи. Поэтому я уверен, друзья, не переключайтесь, дальше будет интересно. Но прежде чем мы пойдем в лабораторию, давайте приступим к визуальному изучению данной печи. Высота печи 858 мм, ширина 370 мм, глубина 426 мм. Вес печи 118,5 кг. Выход дымохода верхний, диаметр патрубка 120 мм. Номинальная мощность 7 кВт. В любом случае, Эверест S7 имеет интересный дизайн и форму чугуна. Что же касается чугуна, то для отливки чугуна для этих моделей используется советский ГОСТ. В Советском Союзе производство и отливка чугуна была доведена до совершенства, поэтому смело можно сказать, что чугун советской технологии по праву мог считаться тогда, если не лучшим во всем мире, то хотя бы на континенте точно. Друзья, теперь давайте приступим к визуальному осмотру данной печи. Самое интересное, что сразу приходит в голову, ну и вообще, вдумайтесь, почти 120 килограмм весит эта малютка. Здесь толщина чугуна, во-первых, колоссальная, во-вторых, здесь двойные стенки. Если мы заглянем в топочную камеру, то можно увидеть очень много интересных деталей. Что касается самих стенок, во-первых, стенки, внутренние стенки, они толщенные и, самое главное, интересной, красивой формы. Следом мы можем обратить внимание, на задней стенке есть отверстие. Это говорит о том, что здесь реализован вторичный дожик. Но если посмотрим чуть выше, у нас здесь есть щелевидное отверстие. Это направляющее для подачи воздуха на наше стекло. То есть опция чистое стекло тоже здесь есть. Что же касается отбойника, отбойник у них тоже чугунный. Это довольно круто. То есть здесь практически вся внутрянка, она износостойкая, жаростойкая и теплоемкая. Потому что целых 120 килограмм весит такая малютка. Это говорит о том, что у нее большой тепловой заряд. Как следствие, у вас, когда вы будете уже пользоваться данной печкой, уйдет, во-первых, много времени, это из минусов, уйдет много времени на то, чтобы она набрала свою рабочую температуру. Но, когда дрова закончатся и она начнет остывать, вот тут вы будете пожинать плоды вот этого теплового заряда. Во-первых, она будет очень долго остывать. Во-вторых, она будет сохранять тепло в вашем помещении долгое время. Это прям вот такой плюс, потому что вывести ее из строя, я сомневаюсь, что можно будет, потому что такое количество, я имею в виду вес чугуна и такие толстые стенки, они себя точно проявят прям как долговечные детали. Вот. Что же касается колосника, тоже не маленький, для такой маленькой печи довольно качественный, здоровый колосник, чугунный в том числе. Давайте сразу же тогда посмотрим, что у нас под колосником. Небольшой зольный ящик, но в конце концов она выполнена прям максимальной высоты, которую имеет щель для этого ящика. То есть здесь не поскупились и сделали полноценный зольный ящик. А следом, кстати, вот чего я раньше не замечал и не видел, под зольником стоит изолятор. Вермикулитовые плитки. Это обеспечит нам, во-первых, хорошую изоляцию, и нагрев вниз не будет передаваться, так как это происходило в остальных моделях. Поэтому печь, можно сказать, что со всех сторон защищена. Она точно будет надежной. Как она покажет в работе, мы узнаем чуть позже в самой лаборатории. Еще из интересных фактов. Давайте-ка заглянем на само стекло. Посмотрите. Я не один раз в своих роликах говорил про вертикальную ориентацию. Здесь стекло вытянуто вверх. В этом есть тоже свои плюсы. Вы сможете увидеть красоту и картинку пламени во весь рост. Вы сможете увидеть сам очаг горения и языки пламени, которые будут находиться сверху. Что, в принципе, вы не сможете увидеть в печах, которые низкие и широкие. Там, да, широкая картинка, большой обзор, но вы не увидите вот эту полноту красок от начала до конца. Итак, друзья, из внутрянки мы вроде бы все обсудили, все посмотрели. У нас перед камином, точнее в нижней части под дверцей, имеются две регулировки. За что они отвечают, как они работают, мы это уже посмотрим и обсудим в лаборатории. Но еще из интересных особенностей, конечно, данной печи, выход у нас только верхний, он несменный, его не поменять, к сожалению, но такова конфигурация самой печи. Диаметр патрубка 120 мм, в нижней части вы видите пустота,
можно сказать, что это имитация дровника, но сюда, конечно же, наверное, вы не поставите ничего, да и, я думаю, это ни к чему. На задней стенке, вот с этой стороны даже видна решетка, это небольшая конвекционная решетка, которая увеличит конвекцию и теплосъем. Конечно, это будет несущественной единицей, но тем не менее, даже вот эта деталь здесь предусмотрена. А теперь, друзья, давайте перемещаться в лабораторию. Тем более, что нас ждет печка, которую нужно раскочегарить как следует. Ну что, Масис, как тебе наша новинка? Приветствую, Роман. Честно, меня охватило сразу буря эмоций, потому что вот такой неоднозначный и интересный дизайн, как бы это что-то новое. Свеженькое. Да, потому что предыдущие модели, они отличались все-таки строгостью. Здесь эту строгость прям отмели в сторону. Это интересная форма чугуна, это интересная отливка, классный дизайн. Ну, я, честно говоря, не подготовился, точнее, я не знаю о ней практически ничего, поэтому, с вашего позволения, я залезу под капот. И вот сразу хочу сказать спасибо ребятам, которые разработали эти двойные рифленые, наконец-то, стенки. Это преображает, на самом деле, топочную камеру. Она становится гораздо интересней, когда горит камин и когда тоже не горит. Вот. А следом я вижу вторичный дожик, целых 3 ряда. То есть мы должны получить высокое КПД от такого камина. А если посмотрим еще выше, тут толстенный чугунный, ключевой чугунный отбойник. То есть получается вся внутрянка износостойкая, и даже если мы попытаемся в экстремальных условиях ее топить, она точно не выйдет из строя. Кстати, дверка тоже вызывает особый интерес. Петли спрятали. Во-первых, петли потолще, и толщина дверки тоже большая. Изгибы прибавляют жесткость, поэтому ее точно не поведет. Ну и, конечно же, вишенкой на торте это большое обзорное стекло, то, чего нам так сильно не хватает, когда мы топим камин. Потому что я много каминов видел, и вот камины с высоким вытянутым стеклом вот всегда выигрывают по красоте огня, потому что мы видим как основание, так и языки пламени. Да, все верно. Все покупатели печи Everest S7 не дадут соврать, вертикальная форма дает все-таки, другую картинку огня, да, это вот прямо вот от начала и до конца ты видишь всю игру пламени. Ну что, ты прав, печка достаточно оригинальная, да, компоновка интересная, начинка, функционал разнообразный, поэтому давайте ее зажигать и проверять, какая она в деле. Топим уже 1,5 часа, интенсивный режим, и вот сейчас мы даже выключили свет для того, чтобы вы увидели, в чем прикол высокой топки. Смотрите, несколько уровней подачи воздуха на вторичку, и все эти уровни работают. Полено находится на подушке из углей, а горит только газ. Ну не чудо ли? Как тебе? Вообще это сказочная история, когда первичная закладка как раз просела, мы раскочегарили камин, он вышел на рабочую температуру. И вот самое идеальное, когда вы просто положили одно полежко, перекрыли задвижки, вы получаете максимальную красоту от горения. И второе, большой теплосъем, дрова горят долго, и все тепло уходит в дом. Ну что, давай немножко подытожим, да, наш сегодняшний тест. Что мне больше всего понравилось? Ну, в первую очередь, конечно, я как любитель прекрасного из Санкт-Петербурга сразу обращаю внимание на вот такой вот необычный, немножко космический, креативный дизайн. Молодцы, Эверест, здорово. И вытянутая форма, это вот меня всегда привлекало. И здесь эта вытянутая форма подчеркнута специальными линиями огня. С точки зрения горения и красоты горения, за эти деньги я считаю, что просто топ. Да, да. А вдобавок я, наверное, скажу, что техническая его составляющая вообще ничуть не хуже. Мы здесь все замерили. И получается, что камин максимально безопасный с точки зрения установки, потому что задняя стенка, казалось бы, должна быть самой нагруженной, но она здесь холодная. А вот боковые стенки, которые как раз-таки предназначены для прогрева помещения, лучше всего отдают тепло. И верхняя крышка, но она среднюю температуру набирает. В общем, по показателям вообще все потрясающе. Вот. Еще добавлю. Все-таки 120 килограмм чугуна.
Мы сейчас ее протопили, и я думаю, что часа 2-2,5, а где-то при хорошей изоляции и 3 можно получить просто, да, без открытого пламени, без дров. То есть, ну, серьезная экономия, я считаю. Кстати, Роман, единственный фактор, о котором мы вообще с самого начала не поговорили. Посмотри, пожалуйста, какое стекло чистое. Кстати, да, обалдеть. Мы тут, кстати, набаловались туда-сюда, туда-сюда. По идее, ну, конечно, так делать не надо. И при этом вот сейчас закрытая задвижка, полностью стекло. И оно идеально чистое. Ну, круто. Да, вот это уровень, я считаю, что когда выходишь с таким отопительным устройством на рынок, ну, после такого тест-драйва нужно смело ставить в дом. Согласен. Ну и я обещал в начале видео приоткрыть завесу тайны, сколько же стоит сие чудо. В итоге? 69 900. Это, ну, я считаю, что за такой функционал, за такой вес, за такое исполнение и за такую креативную красоту очень гуманные, хорошие деньги. Да? Но это сегодня, я скажу, это 6 июня 2024 года. Актуальная цена всегда на сайте Эверест. Welcome. Проверяйте, смотрите, наслаждайтесь и покупайте. Друзья, а на этом наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях, мы постараемся на них ответить. А также не забывайте ставить лайки, подписываться на наш канал, нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ну а я с вами прощаюсь, ведущий канала Камин Дом Масис. Камин Дом. Здесь говорят правду о каминах.